предположу, что это та самая книга. Но чтобы украсть, ее надо освободить. Книга у меня. Эту ночь под городом я запомню надолго.
Камио! Я тебя крысам скажу! И меня он тоже не достанет. Это я его найду. Кажется, тут я не проверял. Розовый садик. Начал пахать, а Thank you.
Накажи меня, мамуля. Я очень, очень плохо себя вел. Стой! Не трогай меня. Нога болит. Генерал, в чем дело? Мамуля тебя сильно ударила? Не смей так говорить о моей матери, ты мелкая сучка! А ну иди сюда! Что здесь происходит, генерал? Ну все, бери свой черный налог и вон из моего дома! Тронешь ее еще раз, и я тебе яйца отрежу. Повторять не буду. Ты, вонючая крыса, я тебя убью. С девушками надо понежнее. Ты еще пожалеешь. Куда он ее спрятал? Ее тут нет. Нет. Что ты делаешь? Гаррет, книга, которую ты для меня нашел, она пропала. Где Бас? Его утащил ловец воров вместе с кое-кем из моих озаренных. Он забрал ее.
Как я не подумал, что барон это сделает? Ты говоришь, что моего друга избили и арестовали из-за той книги. Что в ней такого? Она полна давно забытых секретов. Но я считаю, что в ней сокрыт ключ к спасению города, спасению всех нас от этого мрака. Но я знаю, что барон не использует ее во благо. И теперь она у него. Осознал, что эта книга очень важна. К счастью для тебя, она еще здесь. Баса не дурак. Книга. То еще чтиво похоже. Куда они утащили Баса? В крепость, но ее охраняют. Просто в дверь не войти. Это хорошо. Не люблю двери. Это невозможно. Однако... есть один вариант. Продолжай. Джейкоб. Он свой, предан делу. Хотел убить барона ударом в сердце и поэтому долго изучал крепость. Он знает, как туда попасть. Как мне найти этого Джейкоба? Увы, барон посадил его в Грейстоун в назидание всем, кто решит восстать против него. Его пытают. Но он жив. Схожи, Гаррет. Ты несешь перемены. Когда-нибудь люди скажут тебе спасибо. Ты плохо знаешь людей, Арио. Посмотрим, знает ли что-нибудь этот Джейкоб. Его можно найти на Грейстоунской площади. Давно бы свалили отсюда. У меня есть товар для темных дел. Ты знаешь, где меня найти? Снова за покупками?
Оставайся в тени. С этим местом. Если зазеваюсь, крысы сожрут.